Здравствуйте! Наш сегодняшний урок я хочу начать с небольшого опыта. Закройте глаза и послушайте. Конечно, вы узнали звук колокольчика, потому что слышали его не один раз. Человека окружает множество звуков. Дома мы слышим, как тикают часы, льется вода, брякает посуда, мяукает кот. Выходим на улицу, и опять вокруг сплошные звуки. Гудят машины, шелестит листва, шумит ветер. А если мы увидим рядом с собой каких-то людей и услышим их речь, то поймем, что слова – это тоже звуки. Сегодня на уроке я расскажу вам о звуках нашей речи. Тема нашего урока – гласные и согласные звуки, обозначение их буквами. В языке все имеет звуковое выражение. Сами по себе звуки вроде бы ничего не значат. Произнесите О, К, Т. Никто ничего не поймет. Но если звуки поменять местами и произнести слово «кот», то вы сразу поймете, что это домашнее животное. А если поменять местами и произнести «ток» или «кто», то тоже получится слова. Почему так произошло? На протяжении веков звуки речи складывались в определенном порядке и образовывали слова. Слов становилось все больше, они накапливались, приобретали свое значение, а звуки в них занимали свое место. С тех пор звуки нельзя переставить местами или совсем убрать. Никто ничего не поймет. Вот почему так важно правильно произносить звуки в словах. Кажется, что говорить очень легко. Вы даже не замечаете, как слова сами появляются. На самом деле все не так просто. Для того, чтобы слово произнеслось, трудятся легкие, дыхательное горло, гортань, рот, нос, губы, язык. Им всем хватает работы. А наши уши, контролеры, следят, правильно ли говорит человек, и улавливают все неточности в речи. Если мы прислушаемся к словам, которые произносим, то услышим, что звуки нашей речи произносятся по-разному. Одни легко, звучно, свободно, другие с голосом, шумом или даже шипением. Давайте произнесем звуки А, О, У. Воздух свободно проходит через рот, не встречая на своем пути никаких преград. Эти звуки легко можно тянуть и даже петь. Их называют гласные. Они произносятся только голосом. Иногда их называют ртораскрыватели. Чем громче их произносят, тем шире раскрывается рот. Гласные легко кричать. Их дольше слышно. Теперь вы поняли, почему в лесу кричат «Ау!», а доктор просит произнести звук «А». Гласные тянутся в песенке звонкой, могут заплакать и закричать, могут ребенка в кроватке баюкать, но не желают свистеть и ворчать. В русском языке всего 6 гласных звуков. А, О, У, И, Э. Если же воздуху приходится прорываться через преграды – рот, нос, губы, зубы, то образуются согласные звуки. Согласные, то есть вместе с гласным. Все согласные звуки немножко похожи друг на друга.
Чтобы их произнести, нужно рот прикрыть. Хоть чуть-чуть, но нужно. Из-за этого и получается шум. Но шумят согласные по-разному. А согласные согласны шелестеть, шептать, скрипеть, даже фыркать и шипеть. Но не хочется им петь. В русском языке всего 36 согласных звуков. Согласные звуки образуют слог только вместе с гласным. Отсюда и название согласный. А более подробно об этих звуках вы узнаете на следующих уроках. Попробуйте провести такой опыт. Возьмите карандаш или ручку и на тупой конец положите маленькую полоску, изогнутую в виде буквы «Г». И поднесите ее к рту на расстоянии примерно 10 сантиметров. А теперь произнесите гласные звуки. А, О, У. Вы видите, листочек не шелохнулся. А теперь произнесите согласный звук. Например, П. Листочек упал. Почему это произошло? Потому что звук проговаривался с шумом. Ученые договорились звуки записывать буквами в особых квадратных скобках. У них есть научное название – транскрипция. Сами звуки тоже имеют научное название – фонемы. Фонемы или звуки изучает наука фонетика. Это название произошло от греческого слова «фоне» – звук. Чтобы обозначать звуки на письме, люди специально придумали значки – буквы. Буквы – это одежда звуков. Гласных букв в русском языке 10. А, О, У, И, Я, Е, Ё, Ю. Согласных букв 21. То, что мы слышим и говорим, это звуки. То, что мы пишем и читаем, буквы. Всего в русском языке 33 буквы. Из них 2 совсем не обозначают никаких звуков. Это мягкий и твердый знаки. Их имена подсказывают, что они только значки, буквы. Все буквы записаны в алфавите в определенном порядке. Ученые подсчитали, что больше всего в словах приходится трудиться гласным буквам А и О, а самая ленивая согласная F редко встречается. А теперь выполните задание. Перед вами цветы. Расставьте их в 2 вазы. В первую те, которые начинаются на гласный звук. Во вторую те, которые начинаются на согласный звук. Проверьте себя. Молодцы! Итак, давайте сделаем вывод. Все слова нашей речи состоят из звуков, которые на письме обозначаются буквами. По особенностям своего звучания и образования звуки делятся на согласные и гласные. Звуки мы произносим и слышим. Буквы мы пишем и читаем. На этом наш урок закончен.